Меня зовут Светлана Гайдаш. Я живу в городе Луганске и являюсь директором 141-й дирекции компании «Ассистас», в которой работаю с 2006 -го года. Сегодня мы проживаем в очень непростые времена, когда действительно не знаешь, что день грядущий нам готовит. И именно сейчас очень важны взаимопонимание и поддержка друг к другу. И сегодня, как никогда, актуален девиз нашей компании «В единстве в сила». Благодаря нашей компании я побывала во многих уголках и городах нашей страны. Это Донецк, Харьков, Такиев, это Днепропетровск, это Бердичев, Житомир, Винница, это Закарпатье, это Тернополь, это Ивано-Франковск. И в каждом городе меня принимали с теплотой и любовью, потому что в каждом городе живут не просто мои партнеры по бизнесу, в каждом городе живут мои настоящие друзья. И сегодня каждый из нас переживает за себя, за своих близких, за свой город, за свою страну. И мы в едином порыве воплощаем в жизнь нашу миссию – нести добро и защиту людям. Под единым лозунгом «В единстве сила».